Система из полипропилена – одна из самых распространенных видов в наше время. Простота и доступность – вот главные движки ее популярности. С виду полипропиленовые трубы и фитинги практически одинаковые, и на глаз уровень качества и надежности определить тяжело. О трубах я снял видео, где я проверял несколько образцов на соответствие стандартам качества. Перейти на это видео вы сможете через ссылку в правом верхнем углу экрана. Сегодня же я сделаю сравнение полипропиленовых фитингов. Меня зовут Евгений, и вы на канале Build Your Life. Поддерживайте мою работу лайками и подпиской на мой канал. В сравнении будут участвовать 19 брендов. Для этого я выделил 4 типа фитингов. Муфта с внешней резьбой 20 на полдюйма, угол 90 градусов на 20, американка с внешней резьбой 20 на полдюйма и шаровой кран 20 мм. Так как брендов и продуктов много, я разобью это видео на несколько частей. Начну с первого продукта муфты с внешней резьбой MRN. Я выделил 6 категорий сравнения. Паспортные данные, вес, резьба, закладная деталь, толщины стенок и внешний дизайн. Каждая из категорий имеет различное количество баллов, в зависимости от важности. На каждом этапе образцы будут получать баллы или не получать. И в конце я подведу итоги, и мы увидим лидеров рейтинга. Первая категория сравнения – это паспортные данные. В эти данные входят такие параметры: максимальная рабочая температура, номинальное давление, материал закладной детали, гарантия и страна производства. Максимальное количество баллов по этому пункту 2. Страну производства я указываю только лишь с информативной целью, и сравнивать этот пункт не буду, так как важна не страна производства, а качество продукта. Температура. Здесь все образцы разделились на два лагеря с максимальной температурой 95 и 90 градусов. Давление. Здесь ситуация схожая. Две группы с давлением 20 и 25 бар. Материал закладной детали. К сожалению, далеко не все бренды указывают эту информацию в своей технической документации. Из тех данных, что мне удалось найти, наилучшую марку латуни CW617N используют бренды Valtec, FADO и SG Plast. Гарантия. Этот показатель важен, так как размер гарантии показывает хоть и в теории размер ответственности бренда за свою продукцию. Здесь лидером есть SG Plast, которые дают гарантию в размере 15 лет. Дальше идут 12 брендов с гарантией 10 лет. Teba Valtec 7 лет, FADO дает всего лишь 5 лет. По Joule информации найти не удалось, поэтому приравниваю этот показатель к минимальному из списка. Весовые характеристики. В этом пункте сравнения будет 3 группы данных: вес по паспорту, вес реальный и вес закладной детали. Вес важен, так как он показывает материалоемкость изделия. Я показываю вес по паспорту и реальный, чтобы сравнить. И если разница между этими значениями будет больше, нежели 2-3%, я буду отнимать определенное количество баллов от итоговой суммы баллов по этому пункту сравнения. Общий реальный вес деталей наибольший у Conterm, Blue Ocean и Pipelife. Наибольший вес закладной детали у Pipelife, Blue Ocean и Экопластик. БРК, Феррат и FADO получают по минус 1 баллу, а Rager и Blue Ocean по минус 0,25 балла, из-за того, что у них паспортный вес сильно отличается от реального. У первых 3 брендов разница составляет более 10%. Теперь обратим внимание на параметры резьбы. Для защиты от внешней коррозии на резьбу наносится защитное покрытие из никеля. Для лучшего сцепления уплотнительных материалов с резьбой на ней же также наносится насечка. И если MRN имеет оба этих элемента, это однозначно плюс. Также важно, сколько витков на резьбе. Чем больше витков, тем лучше будет соединение с ответственной резьбой. Наибольшее количество витков резьбы у Экопластик, Pipelife, SG Plast и Thermoalliance – 7 витков. Сейчас мы находимся на экваторе сравнения, поэтому можем посмотреть на промежуточные итоги. Первые 5 мест занимают Pipelife, SG Plast, Conterm, Экопластик и Blue Ocean. Наиболее значимая вещь в таком фитинге, как муфта с внешней резьбой, это, конечно же, закладная деталь, так как она в основном отвечает за надежность изделия.
Есть две наиболее частых проблемы, которые могут случиться с МРНками во время монтажа или эксплуатации. Это прокручивание закладной детали в теле фитинга или вырывание закладной детали. При разработке дизайна такого фитинга производители должны минимизировать вероятность возникновения таких проблем. Поэтому, если мы посмотрим на конструкцию закладных деталей, мы увидим множество различных решений. Я выделю 5 основных подпунктов для сравнения закладных деталей. Это защита от прокручивания, защита от вырывания, наличие уплотнителя, внутренний затвор, длина внутренней части закладной детали. Закладная деталь в теле фитинга может прокручиваться. Во избежание этого на закладной детали размещают зубцы. Они могут размещаться как на тыльной части или сбоку. Зубцов на тыльной части может быть в количестве 3, 4 или 6 штук. У закладной детали от Pipelife они расположены сбоку в количестве 30 штук. Также защитой является насечка, которая размещает сбоку. Она есть только у Thermalliance и Экопластик. Кстати, эти две МРНки очень сильно похожи. Решение по защите от вырывания есть внесение в конструкцию затвора или кольцевых борозд. Затвор размещается изнутри, а борозды снаружи. Чем больше борозд и чем они глубже, тем лучше будет защита от вырывания. Наиболее количество борозд у Кальде и Берке – 4. Наличие уплотнителя на закладной детали увеличивает общий уровень защиты фитинга. В случае, когда фитинг по какой-то причине дает течь, то уплотнитель сможет затормозить утечку воды или вообще на время застопорит. Такой уплотнитель есть у Valtec и Firat. Если фитинг прокрутился и вода начала пробивать себе путь под закладной детали, важным становится факт длины тела без резьбы. Фактически это путь, который должна преодолеть вода для выхода наружу. И чем больше эта длина, тем больше будет времени для устранения причин утечки. Этот показатель лучше у Pipelife, Экопластик и Conterm. Итого, наилучшая закладная деталь у Pipelife, Thermalliance и Экопластик. Здесь я выделил 5 параметров. Толщина раструба, внешний диаметр тела, толщина резьбы, толщина внутренней части закладной детали и проходное сечение. Внешний диаметр важен при монтаже фитингов в труднодоступных местах. Чем меньше этот размер, тем лучше. Здесь среди лидеров Thermalliance, Экопластик и ASG Plast. Толщина резьбы наибольшая у ASG Plast, Thermalliance и Экопластик. Проходное сечение влияет на гидравлическое сопротивление системы. Чем проходное сечение больше, тем сопротивление меньше, что в целом лучше для системы. Здесь лучшие Экопластик, Proptech и Pipelife. И последний параметр – толщина внутренней части. Здесь я измерял наименьшую толщину стенки закладной детали. Здесь лидеры ASG Plast, Tebo, Proptech и Valtec. В итоговой таблице по этому раунду вы можете заметить, что я отминусовал по 1 баллу у 4 брендов. Почему? Потому что при разрезе фитинга я обнаружил полости в теле фитинга. Наличие таких полостей может негативно сказаться во время эксплуатации. И последний этап – внешний дизайн. Здесь я выделил 3 момента. Наличие информации о фитинге, наличие направляющих монтажа и наличие граней. Все эти моменты напрямую на качество не влияют, но важны во время монтажа и эксплуатации. В информации главное наличие значения по давлению и размера фитинга. Направляющий на фитинге помогает оцентрировать трубу при соединении. Грани же облегчают захват фитинга при монтаже. Теперь смотрим на итоговую таблицу рейтинга. В первую пятерку входят такие бренды: Pipelife, Valtec, ASG Plast, Экопластик и Conterm.
Теперь я перейду ко второму изделию, углу на 90 градусов размером 20 мм. Здесь, конечно же, все намного проще, и все параметры сравнения можно поместить в единую таблицу. Это вес по паспорту, вес реальный, разница между реальным и паспортным весом, толщина стенки, наличие направляющих и общая информация. В этом сравнении будут участвовать два новых бренда CAS и Pilsa, и здесь также не будет Кальде, Феррат и Joule. И теперь смотрим, что получилось. Первую пятерку занимают такие бренды, как Conterm, Pravtech, Voltec, Rager и Pipelife. Сегодня я рассмотрел два фитинга, и в следующих видео я буду рассматривать американку и шаровой кран. Надеюсь, это видео было для вас полезным. Подписывайтесь, делитесь этим видео, пишите комментарии. Всем спасибо и до новых встреч!